12 часов на лет экране установлено на нашей основной сцене будет выступление президента с поздравлениями на урос дневная программа будет проводиться с 11 до 4 концертная также по 21 числа предусмотрена вечерняя программа с участием звезд казахстанской эстрады группы МИТИС завершением первого дня празднования на Урус будет праздничный салют возле памятника Макжана Жумабаева. 22 марта также на площади Макжана Жумабаева будет э, организована э, выставка кулинаров, рестораторов нашего города, э, где предусмотрено различные представления различных блюд разных кухонь народа Казахстана. Также будет функционировать э, торговля для жителей нашего города и районы области вывозят сельхоз сельхозярмарку. Все действие начнется с 12 часов, продолжится до 4 вечера. 23 марта предусмотрена также дневная программа праздничная на улице Жумабаева и в парке, в парке культуры и отдыха предусмотрена детская программа для маленьких жителей нашего города.